Почему домашним и спасенным птицам нужна забота о клюве, а диким нет? Потому что клювы птиц, как и наши ногти, состоят из постоянно растущего кератина. Однако дикие птицы естественным образом стачивают свои клювы, когда разрывают добычу, сражаются с врагами, переносят предметы или ломают скорлупу. Домашние же птицы не могут делать этого и обычно едят мягкую и обработанную пищу, из-за чего их клювы могут деформироваться. Поэтому иногда требуется, чтобы ветеринар подстриг или подправил клюв. В противном случае птице может стать трудно дышать и есть.